Honda HR-V. Отсутствует тяга. При нажатии на педаль газа слышен посторонний звук. Я проехался. Звук не напоминает звук выхлопа, сифона выхлопа. Все было проверено, турбина, геометрия. Воздушная система опрессована. В итоге было обнаружено, что вот так вот у него порван патрубок, который идет от воздушного фильтра до турбины. Расходомер находится у него в корпусе воздушного фильтра. Соответственно, расходомер считывает одно количество воздуха. По факту патрубок порван, подсасывает намного больше воздуха. И датчик надува вот здесь уже, на заслонке дроссельной. Он видит вот эту большую разницу и ограничивает мощность автомобиля. Достаточно просто поменять патрубок, почистить воздушную систему от пыли, которая туда уже попала через это отверстие. И можно будет проверять автомобиль дальше. Два и два Honda дизель. Редко, но ломаются. А с турбинкой все хорошо. Сняли патрубок. Вот таким образом его починили. Это просто для того, чтобы проверить, и дальше уже клиент будет решать, покупать новый или нет, потому что новый стоит почти $200. Будем устанавливать, и если все будет хорошо и больше не будет никаких сюрпризов, то клиент будет, наверное, покупать новый. Такая реставрация никому не рекомендуется, потому что что-то может вылететь в турбину, и тогда будет все куда дороже. Ставим, проверяем и делаем выводы. Патрубок установили на место. Делаем небольшой тест-драйв. Газ в пол. От 2000 машина поехала и набирает прекрасно. Динамика хорошая. Звук посторонний пропал. Можно отдавать клиенту, но в рекомендациях написать ему, что необходима замена патрубка от воздушного фильтра до турбины.